полях лениво стадо бродит, от тяжкого удушливого зноя страдает, сохнет все в природе, томится жаждой все живое. Кукушки голос звонко и призывно доносится из леса. Нежный разговор щегол и горлица ведут неторопливо, и теплым ветром напоен простор. Вдруг налетает страстный и могучий борей, взрывая тишины покой. Вокруг темно, злых мошек тучи, и плачет пастушок, застигнутый грозой. От страха бедный замирает. Бьют молнии, грохочет гром, и спелые колосья вырывает гроза безжалостно кругом.